Товарищи, всем доброго времени суток. Это первое мое такое будет техническое видео по Nissan Cube. Кузов Z11, второе поколение. Возможно, кому-то это будет полезно, интересно, поэтому приятного просмотра. Итак, в общем, проблема была такая. Я когда машину покупал, очень сильно что-то в районе привода ременного, что-то свистело. Да, по идее, можно было бы грешить там на ролик генератора, помпу, еще что-то, но свист максимально открытый. И, естественно, я сразу пришел к выводу, что это свистит дальний натяжной ролик ремня большого. Здесь у меня машина с полным приводом, соответственно, вон там сзади стоит большой генератор, который управляет мотором заднего привода. И нагрузка на него идет достаточно большая, на этот ролик натяжной. И просто там умер подшипник. Свистит, нереально вообще. Ездить так нельзя, опасно. И под это дело было сразу мною куплен ремень. Вот такой его номер. Это ремень приводной генератора, кондиционера. А это широкий ремень. Вот его номер. Это под полный привод. Внимание, ребята, под полный привод. Это ремень, который как раз приводит помпу и задний большой генератор, который находится сзади двигателя. И два подшипника перепрессую в роликах. Это, так, смотрите, Koya 6301 2RS. Внимательно смотрим. 2RS, это значит, они закрытые, потому что я делал заказ и пришли мне открытые подшипники. Вот уже отдельно покупал я закрытые, мы их перепрессуем в ролике. Поэтому что нужно? Здесь достаточно сложно. У меня есть на кубе на моем противотуманке. По идее бы хорошо бы ее снять и оттуда добираться до болта, который ослабляет натяжение. Но я попробую вот через вот эту решетку, через карданчик откручивать отсюда. Также что нам нужно еще? Я поднял машину, нужно снять колесо и защитный пластиковый подкрылок. Я его просто отведу в сторону, чтобы было легче подобраться. Ну и уже из-под машины я смогу ослабить и открутить второй ролик. Я вам этого, конечно, ребята, наверное, не покажу. Просто покажу, где они, ролики эти находятся. Потому что мне туда даже телефон поставить будет некуда. Поэтому все, снимаю колесо и будем смотреть, что там дальше. Итак, в общем, добрался я до вот этих роликов. Смотрите, вот он, натяжной 1. И вот этот вот его видно. И это натяжной 2. Он тут получается в такой, как бы, защитный, что ли. Давайте вот так его покажу. Да, вот он. Смотрите, у него такая интересная кожух такой. В общем, надо открутить сначала вот здесь гаечку. Потом я откручу вот эту гаечку. И уже надо будет мне добираться до натяжителя вон там. А здесь натяжитель находится вот он здесь внизу. Смотрите, вот он. Наверное, ключ может быть на 13. Я потом уже посмотрю. И хорошо, что купил новые ремни. Здесь он ремень, я вижу, у него ручейки уже в трещину. Так что вот, откручу сейчас здесь и здесь. И буду ослаблять, чтобы скинуть ремешки. Все, ничего сложного нет, как оказалось. Ну что, ребят, смотрите, снял ролик. Это вот большой ролик, который натягивает широкий ремень, второй. Смотрите, видите, у него как идет износ неравномерно. Короче говоря, он сполз из-за того, что в нем не держится подшипник. Смотрите, подшипник уже сам подзаедает. Он болтается внутри. Короче говоря, хорошо, что есть другой ролик, потому что я так понял, что вот этот ролик, он уже свистит внутри обоймы. Я его выпрессую, еще покажу поверхность. Скорее всего, она вся просаженная там. Вот, поэтому поставлю другой ролик. Я думаю, что нет смысла сюда запрессовывать подшипник новый. Вот. А тот, кстати, ролик, вон он лежит, нормальный. Но я тоже поставлю другой, который от прошлого владельца остался, потому что вот этот весь покоробленный, как будто песок попадал или что-то. А на том хорошая выработка, ровная. В общем, сейчас пойду перепрессую подшипники.
Возможно, даже покажу, как это делается. Не так все это сложно. И буду устанавливать все обратно с новыми ремнями. Так, ребята, у меня следующий день. Вчера уже было темно. Смотрите, все поменял. Это помпа. Вот он. Ролик с подшипником замененным. Все. Смотрите, здесь ремешок новый. Вот так вот. У него натяжение под 90 градусов. Тот тоже так же натянут. Все. Вот он, ролик, который натяжной генератора. Вообще класс. Подшипники новые. Все. Сейчас ставлю на место подкрылок. Креплю. И можно будет устанавливать зимнюю резину. Так, ну все. Смотрите, на зиму родное литье. Обалденные шины. Еще раз спасибо прошлому владельцу, что отдал их с машиной. Производим запуск двигателя и наслаждаемся тишиной. Ай, какая красота! Ни свиста, ничего не гремит. Посмотрите. Вернее, послушай. А? Слышно? Красота. Просто замечательно. Все, осталось мне сейчас переобуть все колеса, и машина будет готова. Ну что, ребята, вот вы посмотрели видео по замене роликов и ремней на кубе полноприводном, потому что отличаются ролики. Естественно, номера роликов, номера ремней я оставлю и в описании. Всем спасибо, кто досмотрел до этого момента. Как обычно, всем здоровья, всем удачи и всем пока.